Иногда самые запоминающиеся сцены в кино – это ошибки. Думаете, каждый кадр отточен до совершенства? Что ж, актеры и режиссеры тоже люди, и порой на съемочной площадке происходит нечто совершенно непредвиденное. Сегодня я покажу, как незапланированные моменты и случайности не просто изменили сцены, но и сделали их по-настоящему незабываемыми. Например, во время съемок «Дитя человеческое» произошел настоящий тест на выдержку. В фильме есть 6-минутная сцена, действие в которой происходит непрерывно и без монтажных склеек. Как вы понимаете, переснимать такие сцены крайне дорого и сложно из-за огромного количества статистов, сложной хореографии и точной работы всей съемочной группы, где любая ошибка может стоить целого дня работы. Режиссер фильма Альфонсо Куарон в интервью признавался, что из-за жестких сроков и ограниченного бюджета права на ошибку просто не было. Но, как назло, в самый ответственный момент объектив камеры случайно запачкался искусственной кровью. Альфонсо Куарон попытался прервать съемку, но взрыв заглушил его крик, и большая часть съемочной группы не услышала команды. В итоге сцену отсняли до конца, так как останавливаться было уже слишком поздно, и случайный брак обернулся настоящим триумфом. Объектив, забрызганный искусственной кровью, добавил сцене тревожной реалистичности, которую невозможно было бы запланировать. Почти никто из критиков не понял, что это была ошибка, и оператор Эммануэль Любецкий даже был номинирован на «Оскар». Маленькая случайность, которая могла сорвать все, в итоге стала тем самым редким моментом, который оператор позже назвал чудом, случайностью, превратившейся в настоящее кино. Во время съемок «Омерзительной восьмерки» на площадке произошла ошибка, которая обернулась настоящей катастрофой, по крайней мере для одного музея. По сценарию герой Курта Рассела должен был с яростью разбить гитару. Казалось бы, обычный съемочный день, но кто-то из команды перепутал реквизит, и вместо копии актеру в руки попала подлинная антикварная гитара 19 века, одолженная специально для фильма. Гитара разлетелась в щепки, и вместе с ней исчезла редкая музейная реликвия. Реакция партнерши по сцене не была наигранной, она по-настоящему застыла в шоке. Тарантино решил не вырезать этот момент и оставил дубль финальной версии. Так, чистая случайность, стоившая десятки тысяч долларов и лишившая музей всякого желания снова связываться с Голливудом, превратилась в один из самых правдивых и неожиданных моментов фильма. Музыка закончилась! Что? Нет! Стой! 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 Сцена опознания в фильме «Подозрительные лица» изначально задумывалась как серьезная и напряженная, но во время съемок произошло то, чего никто не ожидал. Бенисио дель Торо начал бесконтрольно смеяться. Я думаю, у каждого человека была похожая ситуация, когда смех рвется наружу в самый неподходящий серьезный момент. Это полностью нарушило атмосферу, и другие актеры тоже не смогли сдержать улыбки. Режиссер Брайан Сингер сначала хотел остановить съемку, но все же дал доиграть актерам до конца. Поначалу он посчитал, что дубль запорот, и даже снял сцену еще раз именно так, как это задумывалось в сценарии. Но неподдельный смех актеров оказался настолько искренним и заразительным, что на монтаже решено было оставить именно эту версию. Получилась сцена, где напряжение сменяется легкой неловкостью и искренностью, которая идеально подходит к характеру персонажей. Эта случайность добавила фильму человечности и сделала сцену по-настоящему запоминающейся, доказывая, не все в кино должно быть идеально выверено. Иногда именно импровизация рождает магию. Одна из самых запоминающихся сцен в «Рокки» — это утренняя пробежка по оживленной улице. Без массовки, без перекрытого движения, без дублеров. Просто настоящая улица, настоящие прохожие и актер с мечтой. Все это стало следствием скромного бюджета, который не позволял до мелочей продумать каждую деталь. Но именно благодаря этому фильм обрел удивительную подлинность. Камера не снимает заранее подготовленную сцену. Она подглядывает
угадывает за самой жизнью. И вдруг импровизация от самого города. Кто-то из прохожих бросает Рокки апельсин, и он ловко подхватывает его на ходу, не сбавляя темпа. Это не сцена из сценария, не режиссерская идея, просто мгновение, которое случилось и оказалось настолько живым, что вошло в финальный монтаж. Такие случайности нельзя придумать. В них вся магия кино, когда реальность не мешает истории, а становится ее частью. На съемках «Крестного отца» многое рождалось по наитию, как и культовая сцена с котом на коленях у Дона Корлеоне. Изначально кота в сценарии не было, он просто шлялся по съемочной площадке. Режиссер Фрэнсис Форд Коппола заметил его и дал Марлону Брандо. Просто посмотреть, что получится. Вышло гениально. Дон рассуждает о дружбе и мести, а на его руках спокойно мурлычет бездомный пушистик, будто принадлежащий мафиозному клану с рождения. Мурлыканье было очень громким, звукорежиссеры опасались, что актера не будет слышно, и даже хотели использовать субтитры. К счастью для нас, зрителей, все сложилось наилучшим образом. Сцена обрела культовый статус, а безымянный котик вошел в историю. Но ты не просишь с уважением, не предлагаешь дружбу. На съемках «Спартака» 1960 года произошел один из тех случаев, которые невозможно спланировать. По сценарию Кирк Дуглас должен был сжать в руке яйцо, просто раздавить его как символ уверенности героя. Но вместо аккуратного треска яйцо лопнуло, брызнув ему прямо в лицо. На мгновение все вокруг замерло, но актер не прервал сцену, наоборот, его взгляд стал жестче, а затем последовал смех всех, кто находился на съемочной площадке. Так, чистая случайность, не запланированная ни Стэнли Кубриком, ни сценаристом Далтоном Трамбо, превратилась в один из самых запоминающихся моментов фильма. В хорошем кино даже разбитое яйцо может рассказать о герое больше, чем долгие диалоги. Я Спартак! Я Спартак! Я Спартак! Когда Ли Эрми пришел в кино, он не планировал становиться звездой. В цельной металлической оболочке он должен был быть простым техническим консультантом. Как бывший морпех, его задача заключалась в том, чтобы сделать фильм максимально реалистичным. Но потом случилось нечто неожиданное. Изучив сценарий, Эрми сразу понял, что персонаж сержанта Хартмана, придуманный Кубриком, не отражает армейских реалий. Ли Эрми решил записать домашнее видео, где он показывает, как должен выглядеть настоящий армейский инструктор. Видео попало к Стэнли Кубрику, и тот не только дал Эрми роль, он практически переписал сценарий под него. Мало кто знает, что изначально роль Хартмана должен был исполнить Тим Колсери. From now on, you'll speak only when spoken to, and the first and last word of the mouth will be sir. First and last words out of your filthy sewers will be sir. Do you maggots understand that? Чтобы актер не обиделся из-за замены в последний момент, Кубрик дал ему роль не менее колоритного персонажа – пулеметчика. Получи, родной. Самая легендарная сцена фильма – 6 минут непрерывного унижения новобранца. Большая часть этой тирады была импровизацией. Кубрик говорил, что Эрми подготовил более 150 страниц оскорблений и, как настоящий мастер слова, использовал нужные ругательства в нужный момент. Практически каждый выкрик стал культовым, а фраза Бери эту отвратительную ухмылку с лица. Сэр, так точно, сэр. классикой. Итог – номинация на «Золотой глобус» и культовый образ, который родился из случайной самодеятельности. Мы постоянно комплектуем небеса свежими душами. Один из самых романтичных моментов в фильме «Эта дурацкая любовь» — сцена, где герой Райана Гослинга поднимает героиню Эммы Стоун в воздух. Это отсылка к фильму «Грязные танцы» 1987 года. Во время обсуждения сценария Гослинг невзначай рассказал, что когда-то действительно использовал этот трюк в реальной жизни, чтобы впечатлить девушку. Режиссеры Глен Фиккара и Джон Рекуа сразу сказали: это обязательно нужно вставить. В интервью Entertainment Weekly Рекуа вспоминал, что Райан поначалу не поверил, что кто-то воспримет его рассказ всерьез, и тем более вставит это в фильм. Актер считал, что использовать этот эпизод не стоит. Оригинальная сцена всех устраивала.
а он просто поделился забавной историей. Но режиссеры не только включили эту историю в фильм, они сделали из нее кульминацию всей романтической линии. Иронично, что самая киношная сцена оказалась вовсе не выдумкой сценаристов, а реальной историей из жизни. Именно поэтому она получилась такой живой, искренней и запоминающейся. К слову, грязные танцы породили огромное количество мемов. Дженнифер Грей и Патрик Суэйзи превратили простые танцевальные номера в настоящую магию. Моменты, которые навсегда вошли в историю кино. «Изгоняющий дьявола» — один из самых культовых фильмов ужасов в истории кино. И процесс его съемок был не менее напряженным, чем сцены, которые мы видим на экране. На площадке произошло столько случайностей и неудач, что многие до сих пор шепчутся о настоящем проклятии фильма. Линда Блэр получила травму во время съемок сцены на механической кровати, которая тряслась так сильно, что актриса повредила позвоночник. Ее настоящие крики вошли в финальную версию, добавляя сцене реализма. Актриса Эллен Бёрстин тоже испытала на себе своеобразное проклятие фильма. Падение и реакция актрисы не были запланированы режиссером. Этот случайный эпизод, наполненный настоящими эмоциями, был сохранен в финальной версии фильма без малейших правок, добавив в сцене еще больше напряжения. Чудесный день для изгнания дьявола. И, пожалуй, самый неожиданный момент случился во время сцены со священником. И вместо того, чтобы попасть на грудь, струя неожиданно брызнула прямо в лицо актеру. Отвращение было абсолютно неподдельным. Никакого грима и постановки, только настоящая живая реакция. Именно этот момент сделал сцену по-настоящему запоминающейся и породил множество пародий. Ну нахер. Отец. На съемках «Славных парней» многое рождалось прямо в моменте. Например, та самая сцена, где герой Джо Пеши вдруг замирает и говорит: Что, черт побери, скотина, ты нашел во мне такого смешного? Ну, объясни. В сценарии все выглядело как обычная дружеская болтовня. Тосты, смех, шуточки среди своих. Но вдруг голос Джо Пеши становится ледяным, взгляд меняется, и веселье сдувается за секунду. Это уже не сцена, а будто чья-то давняя обида прорвалась наружу. Пеши рассказывал, что в молодости, работая официантом, неосторожно назвал одного из четких парней забавным. За это слово он едва не поплатился жизнью. Настроение посетителя бара изменилось мгновенно, и шутки закончились. Именно эту историю своей жизни Пеши и разыграл на съемочной площадке. Скорсезе ничего не стал менять, наоборот, дал сцене дышать. Никто из актеров не знал, что Пеши выкинет этот поворот. Поэтому реакция Рэя Лиотты неподдельная. Он действительно не понимал, это еще шутка или уже нет. Так, случай из молодости актера превратился в один из самых напряженных и запоминающихся моментов в истории кино. It's my privilege, thank you. В фильме «Тора, Тора, Тора» одна из самых захватывающих сцен получилась благодаря настоящему хаосу на съемочной площадке. Во время съемок один из самолетов, который должен был взорваться, потерял управление и стал стремительно нестись прямо на группу статистов. Актеры массовки не просто изображали панику, они в буквальном смысле спасали свои жизни. К счастью, никто не пострадал, но именно эта настоящая паника на камеру добавила сцене невероятной энергии и реализма. Режиссер Ричард Флейшер, увидев, насколько живо и правдоподобно все получилось, решил оставить этот опасный момент в финальной версии фильма. Так случайность превратилась в один из самых мощных и запоминающихся эпизодов. К слову, данная картина изобилует трюками, выполненными на пределе возможного, и именно за это он был удостоен премии «Оскар» за лучшие визуальные эффекты. Сегодня лента малоизвестна и практически забыта, однако уровень постановки трюков и динамичного экшена остается впечатляющим даже по современным меркам, особенно учитывая, что фильм вышел в 1970 году.
Во время съемок «Нападения помидоров-убийц» произошла ситуация, которую вряд ли можно было предугадать. Один из эпизодов фильма должен был завершиться посадкой вертолета, но в какой-то момент его хвостовой винт задел землю. Вертолет закрутило, он перевернулся и загорелся прямо перед камерами. Сам по себе фильм является трэшем, и для многих зрителей в 1978 году оставалось вопросом, как режиссер с бюджетом $90 тысяч снял крушение настолько реалистично. Первое время никто, кроме съемочной группы, не знал, что это была настоящая авария, а не трюк или спецэффект. К счастью, пилота и актеров успели вытащить из захваченной огнем кабины, но вертолет был уничтожен. В наше время режиссера бы засудили, но в те годы съемочная группа поняла, в их руках настоящий алмаз. Вместо того, чтобы вырезать кадры с крушением, Джон Де Белла решил оставить сцену в фильме. Так случайность, которая могла стоить жизни и точно съела значительную часть бюджета, стала кульминацией всего фильма. Сценарист Дэн Эйкройд изначально планировал снять «Охотников за привидениями» с Джоном Белуши и Эдди Мерфи в главных ролях. Однако после трагической потери Белуши все изменилось. Роль саркастичного Питера Венкмана досталась Биллу Мюррею, что привнесло в фильм множество импровизаций и культовых фраз, вроде одна из самых запоминающихся сцен падения полки в библиотеке до сих пор окутана тайной. По одной версии, это чистая случайность. Полка рухнула из-за неуклюжих движений съемочной группы, и этот инцидент грозил разрушить задуманный ход сцены. Но Мюррей мгновенно среагировал, превратив непредвиденную ситуацию в искрометный комедийный момент. Вы такое уже видели? Это в первый раз? В то же время есть те, кто уверен, что падение было тщательно спланировано и прописано в сценарии. Кто прав, неизвестно. Актеры никогда публично не обсуждали этот момент. Так или иначе, эта сцена стала символом духа фильма. Живого, непредсказуемого, наполненного искрометным юмором и импровизацией. У меня правило, я не связываюсь с теми, в кого вселились духи. Иногда самые сильные и запоминающиеся сцены рождаются не по сценарию, а случайно. Без дублей, без репетиций, только настоящие эмоции. Такие мгновения трогают сильнее любой постановки, потому что в них настоящая жизнь. Спасибо за просмотр. Удачи!